Здесь огромная гостиная, 31 квадратный метр, высота потолков 4 метра, с большими витражными окнами. Представили? А вот здесь, посмотрите, мы предусмотрели нишу под полноценный камин. Пойдемте, я вам покажу, как можно облицевать этот короб снаружи. На этом объекте мы использовали два материала для облицовки короба камина. На этом доме мы использовали керамогранит с размерами 600 на 1200 серого цвета. Вот мы с вами у третьего дома. Давайте посмотрим, чем он отличается от предыдущих домов. Мы видим, что короб камина обустроен уже клинкерной плиткой черного цвета и также затер черной затиркой.